Братья и сестры, также, пожалуйста, поднимите руку, у кого было день рождения на этой неделе. И, пожалуйста, сюда выходите. Мы будем совершать молитву, благословение. Только не стесняйтесь, будет... Ага, вы не взял тетрадку, чтобы я не посмотрел. Всегда на эту сторону. Спасибо вам за то, что вы не стесняетесь. Давайте воздадим Господу славу, братья и сестры. Аллилуйя, слава Богу. Действительно, это слава Богу. Мы, конечно же, люди до конца не понимаем, да, мы просто думаем, вот мы хотим благословить, поздравить наших сестер и братов. Но на самом деле это такая слава Божья, как Бог смотрит своими глазами на то, что Он сотворил, Он сделает все совершенное чисто чистое, святое, приносящее славу Господу Иисусу Христу. Я как бы тоже поздравляю вас во имя Иисуса Христа. Желаем вам всего самого хорошего. Здоровья, мудрости, сил, терпения, да, и, конечно же, радости. Мы так мало с вами говорим о радости, так нас зашували всем, да, харизматией разной, что мы уже о радости боимся сказать. Но Библия говорит, радуйтесь, и Павел повторяет, и еще раз говорю вам, радуйтесь. Действительно, у нас может быть печали, там причины для печали, может быть, такое чисто человеческое есть, конечно, разное, но все остальное, если мы смотрим своими глазами, правильно верим, то издает нам только радость. Радость в Боге, радость в жизни, радость в себе. Давайте от имени Иисуса Христа, Его именем и от престола благодати благословим. Отец Небесный, во имя Иисуса Христа, мы молимся Тебе, Боже, за нашего брата и наших сестер, я знаю, что они благословения для церкви благодать, они благословения для своих семей, они благословения для каждого из нас. И я прошу тебя, пускай это благословение твое будет изображено во всей твоей полноте. Я прошу тебя, Отец, Духом Святым, изобрази в Иисуса Христа, ибо ты художник, ты творец. Боже, пускай они живут долго, Господь Бог, в исполнении воли твоей, Пускай здоровье их не будет крепким во имя Иисуса Христа. Пускай они будут верными тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы запрещаем всякому нечистому духу и провозглашаем твое благословение в разрушении всякого проклятия во имя Иисуса Христа. Пускай совершается твоя воля, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Пожалуйста, присаживайтесь. Еще раз благословляю вас просто человеческим. Я хочу розказати це свідчення, яке Сергій починав, ну як розказав, але він трошечки ну, мало його сказав. Ну, е, коли Луганські почали їхати, значить, е, як вона почалася, в нас було багато людей. І на 7 сіми місяців були весь час е, люди в хаті. Ну, і у нас самих 15 дітей, і в нас двоє 17. Ну, от Один вечір був, який мені треба було накормити, і ще під'їхали, напевно, з 10 чоловік, і мені треба було накормити всі. Але якось не розраховували, що ще добавляться люди. І було, а вечір вже пізно було. Магазин був закритий, щоб щось докупити. І я прошу своїх дітей, кажу: дітки, я вам дам, а в нас два стола в кухні один стіл на 10 чоловік, а в столові на 20 чоловік. О. І я кажу, дітки, ви поїсте, я вам дам. Ну скільки хватить, тільки ви, будь ласка, не кричіть, що мало там, дайте ще. Бо кажу, сьогодні більше немає. Завтра буде ранок, що мама. Зварить і вистає, якщо не, не, не доїли сьогодні. І я так зробила, поставила і дуже переживала, щоб на цей стіл більше вистачило всього. І поставили все, що було. І коли я почала обрати столи, я здивувалася, кажу, е, а ви що, не їли? А Свята Насіченко каже: ми всі не їли, все нормально, всі як має бути. І тоді тільки я зрозуміла, що це Господь умножив. Слава богу. Да. Але я не казала, что луганская саранча. <реш> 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 Ні, и мама не казала, то я казала, если что. Ну.